Ребята, в славном городе-курорте Ейске сейчас вот такая погода. Стоит густой туман. Ну, если честно, за 2,5 года, которые я здесь живу, я впервые такое вижу. Видите, вот так выглядит солнце. Вот так сейчас выглядит улица Красная. Машины едут с фарами. Достаточно сыро, но тепло. Сегодня обещают 18 градусов. Вот так выглядит осенний Ейск, ребята.